Держик, доброе утро. Он дождется. Морген. Морген. Добрый день. Как у меня коллекция футболистов? Твой твит Мащук висит, сейчас сдохнет. Сука. Футболочки, бачите, какая коллекция у висит? <существует> так что залетайте, кому фикало, купляйте. Да, короче. В общем, сейчас с книжками будут пытать, будем, короче, на Нет, ходу ты выдумывать. Должен определиться, посмотреть каждую книгу и, и сказать мне порядок примерной цены. Я вообще не шарю. Это, Короче, ну как смотри... Оно может быть дешевым, посмотри. Оно не может быть дешевым. Не, ну вот это... Я же тебе скинул скрины, Юр. Но по вот этим книгам у тебя хорошо, все цены есть. Я еще не видел. Э, вот по, этим, по, по вот опять. этим книгам у тебя там все цены есть. И от вот этим чего тоже? отталкиваю? Все вот эти книги по художеству, по искусству. Хорошо, там у тебя хорошо, все цены хорошо. есть на скринах. Я вот эти понять. книги примерно там стартуем... шалом, шалом, шалом. шалом вот эти книги там грубо говоря там вот эти там начинаем от 200 чуть-чуть а больше там 300 вот эти вот например отложим вот эти вот тут блядь, история новейшей русской литературы Уже старейший. Э -э вот тут история западной литературы ну вот такая гривень блядь, 800 не меньше вот эти тут три тома ну там штука за три там 1200 можно просить вот эти книги например вот тут решетников нормальное состояние ну гривен 600 за нее просить там у тебя есть скрины ну по вот этим книгам то что на виолике стояли вот эти все есть скрины вот это там, по-моему, 750 или 650 я за нее просил. На него, ага, эти. все вижу. Вот эти там, то я ставил Ну, 950, там тысячу просить 1200 за них можно просить Вот эти вот книги, что На вещи русский тоже Тоже там гривен 400 Ну, там у тебя есть скрины, если что А вот эти плюс-минус там по Вот это Дарвин вообще Происхождение угу. человека э, Ну, перевод Это, ну, Чарльз Дарвин, перевод Филиппова Да вот эти журналы. Вот эти, которые вот раз, два. Там они. Вот этот у тебя есть скрин, это ну, галерея 6 узников. Тут с фотографиями, тут они. Ну. Гривень тоже 500 за нее просить. Там есть ценники у тебя.